со стороны фэншуй. То есть этот коврик там испачкался, вытрился. Мы его просто выкидываем в мусорный ящик или его надо сжечь? Или нет каких-то определенных рамок? Во-первых, мы сначала благодарим предмет. Как вот Мгм. благодарим. Кстати, хочу поделиться, сейчас прервусь. Мне Гуар порекомендовала, мы с ней когда проводили эфир, очень классный фильм, называется «Волшебство уборки». О, да, Ты смотрела, да, да, японский? да, да, Вот, да, да. и сразу вот у меня ассоциация пошла, она вот учила